на Енисее. Как вы считаете, каким должен быть семейный бюджет? В общем, конечно. Тут зависит все от людей. Я вот знаю лично семью одну, у них вообще бюджет у каждого свой. Они живут душа в душу уже очень много лет. Я зарабатываю, она тратит на все. Я не хочу ничем распоряжаться. Во-первых, 70% мои. Это раз. Во-вторых, деньги зарабатывает мужик. Это вот 100%. Баба не место на кухне, готовить на кухне. То есть вот больше ничего. Ну, может, там с подушками, там, ну, на тебе пару тысяч отстегнул и пошел. Все, все, все остальное мое. В Советском Союзе у нас почему-то так повелось, что в стране бюджетом руководит женщина. Но я считаю, то, что все должно быть поровну. На мою карту. Все. Это ее мнение. Ваше? Я трачу, он зарабатывает. Так, ты помолчи. Так, вот что скажете по этому поводу? Нет, в принципе, я не против, если какие-то средства перечислять девушке, жене, особенно. Но не все точно. Да в смысле все? Она на камеру так. Если серьезно, то не должен быть общий прям бюджет пополам. Но мужчина-то должен что-то больше вкладывать. Вот. Ну, чтобы хватило на все, что ты хочешь. Да, и на отдых, и на достойное питание, и на одежду, и на содержание ребятишек. Ну... достаточным. Минимум 1200 в месяц. Прикиньте, 15 ипотека, 1010 в месяц съедает машина. Двое детей, секции, школы, садик, питание. Ну, можете посчитать дальше сами. У меня главное в этих вопросах жена. Общий бюджет весь у меня. Занимаюсь семья. Я ей полностью в этом доверяю. У нас все насчет этого отлично. Женщина есть деньги женщины, а мужик как бы должен еще в семью что-то вкладывать на вот эти вот, ну, необходимые траты. Чтобы хватало, наверное, прожиточный минимум, а на одежду, на обучение. Половина на половину, 50 на 50. И женщина, и девушка, и женщина, и мужчина должен вкладывать. Вот. А кто будет руководить всеми расходами, доходами? Мужчина. Мы не против, что либо я, либо он. Как бы нет такого, чтобы у одного это все было. Как ты скажешь ей? Милая, у нас будет общий бюджет. Все общее. Штаны, одна пара носков на двоих. У меня правый, у нее левый. Вместе мы будем жить припеваючи.